Так, утро надо начинать с еды. Умничка! Ты моя умничка. Молодец, Молечка. Умничка. Ты моя хорошая. Смотрите, как у нее распушился хвост. Молли, у тебя такой красивый хвост. Ты моя умничка. Смотрите, ей прям нравится.
моя умничка, девочка, да, моя умница. Умничка моя, умничка. Умничка, Молечка. Ты моя девочка, ты моя умничка. Молодец, Молечка, молодец, моя хорошая, молодец. Она так радуется, прибегает ко мне. Оббегает меня счастливая и бежит опять в колесо. Радуется, что получается. Все, устала? Девочка моя. Моля, ты такая умничка. Второй день сегодня она вот пытается крутить колесо. И то вчера она... Я уезжала в город, то есть у нее было сколько? 2 часа. Толком она даже вчера особо как бы много не пыталась. 2 часика я ей дала покрутить и поехала в город по делам. Вечером она к нему не подходила. А вот сегодня, вот второй день, собственно говоря, у нее уже успехи. Ты моя девочка, ты моя хорошая. Аккуратно, малыш. Мультик уже получается. Она радуется. Моментами подбегает ко мне. Радуется. Так оббегает меня и обратно к колесу. Она уже поняла, что у нее получается, и стала подолгу бегать. Все, тик-так вот последние минут 10 она уже не делает.
Моя ты девочка, моя ты умничка, ты моя девчонка. Господи, аккуратно, Малюша. Не торопись пока разгоняться, Моля. Моя девочка, ты моя умничка, ты моя красавица.
Умничка! Умничка, моя девочка! Thank you.